мешками я укрыл траншею, покажу вам позже. Ну, а сейчас у меня досушивается жом яблок вот в этом сушильном шкафу над камином. И я вам покажу, каким способом экономлю дрова вот эти из соседских куч с помощью вот такого же экологически чистого топлива, как и дрова, фритюра. Тут всякое масло и растительное, и животное. Ну, в общем, смотрите. Вот у меня есть такая старая чугунная полосятница. Я накладываю в нее совочком вот этот фритюр. Видим, он уже не жидкий. Много ложить не нужно, поскольку в нем есть влага. Она может закипеть и перелиться через край. Вот так 4 совочка, примерно 1/4 фритюрницы. Вот, и дальше совочек кладу на крышку этого же ведра. И теперь следующий этап. Вот дрова у меня таким образом загорели. Я их разравниваю над колосником, ставлю к задней стенке камина эту фритюрницу почти что на колосник, и снова подкладываю дрова на передний план. Вот таким образом. И несколько досточек в саму фритюрницу из расчета того, что они загорятся и потом будут как бы в качестве фитиля, когда загорятся, будут подпитываться фритюром и гореть. Ну, посмотрим, как это будет выглядеть дальше. Ну, теперь, чтобы зола, которую мы подсыпали, подгребли совком, вот так немножко кочережкой пошурую, чтобы появился свет в колоснике. Вот таким образом. Все загорелось, и нужно закрывать. Такого количества жира хватит где-то на 1,5 часа горения. И не нужно будет по новой разжигать камин. Вот ответ на вопрос, что я делаю с жиром и как его использую в качестве топлива. Ведра мне не хватает на весь день. Потом я его вытираю бумагой, опилками, и после этого уже можно использовать для любых других целей. Таким образом, дрова, опущенные вот в эту гусятницу с жиром, даже одна полежка горит гораздо дольше, нежели бы то было без жира. Вот я опускаю очередную досточку сюда и совком накладываю очередную порцию жира таким образом, да, наполняя или пополняя до 1/3 содержимое. Ну, можно даже до половины, пока не дошел до дна ведра, где
жир уже с водой или с влажностью такой, что может закипеть. Ну вот теперь спокойно можно идти подремать полчасика. Температура в шкафу 60 градусов, и ром сушится или досушивается до состояния, когда его можно будет расфасовать по банкам. Итак, сегодня 8 ноября 2021 года. Температура в моем сушильном шкафу уже подошла до 20 градусов. Вот видим, тут досыхает жом, высыхают банки, в которых он будет храниться. Как видим, вчера ведро было почти полным, сейчас осталось на донышке жира. И вот как он горит. Я не побоялся наполнить почти до верха емкость. И хватит ее до обеда. Я так думаю. Закрываем дымоход. Закрываем наш шкаф сушильный. Ну, а на улице уже расцвело. Ну и пойдемте глянем на трубу, есть ли дым или нет. Как видим, жир сгорает без дыма. Дождь идет в трубе и в дымоходе, вернее, на первой отрезке метровом, ну, может быть, 1,5-метровом от самой топки камина. И дальше уже по трубе идет бездымная газовая смесь. Вот. Даже при максимальном увеличении видим, что дыма нет. Поэтому вот этот ёршик, который там стоит, мне, в общем-то, и не нужен. Ну и сегодня я привез еще десяток мешков. И, как видим, положил их вот здесь, рядом с домом, где подъем трубы максимальный, в отличие от того места, где она входит в скважину. И сама скважина утеплена. Включил свет в цокольном помещении, как видим. И пойдемте посмотрим, что там делается. Вот так полыхает камин, когда возгорает, закипает масло в этой емкости. И чтобы оно не переливалось, вот видим, как все-таки перелилось частично и вытекло через поддувало. Нужно меньше наливать, как минимум, вернее, как максимум 1/3 емкости. Я предпринял все меры для пожаротушения. Вот ведро подготовил с водой, огнетушитель. В общем, использование жира в качестве топлива должно быть под постоянным контролем. Это может привести к печальным последствиям.